Он поклялся в строгом храме перед статуей Мадонны, что он будет верен даме, той, чьи взоры непреклонны. И забыв о тайном браке, всюду ласки расточая, ночью был зарезан в драке и пришел к преддверию рая. Тыль в моем не клялся храме, прозвучала речь Мадонны, что ты будешь верен даме, той, чьи взоры непреклонны. Отойди. Не эти жатвы собирает царь небесный. Кто нарушил слово клятвы, погибает неизвестный. Но печальный и упрямый он припал к ногам Мадонны. Я нигде не встретил дамы той, чьи взоры непреклонны.